Как прогорит, мясо пожарим. Так, вот так у нас заряжена печурка. Это у нас брикеты топливные. Вот так вот выложены, чтобы между ними проходил воздух. Ну а теперь мы с помощью вот этого нехитрого древнего метода, я смеюсь, с одной спички возьмем один пузырек розжига, одну горелку и это разожжем. А сейчас покажу. Дрова — это здорово, это красиво, это запах. Ну а брикеты — это эффективно, недорого, и это надолго. Вы заложили туда в топочку, и они вам дадут хорошо пар. А так, сейчас, подождите, пока посмотрю. Вот тут у нас укладочка из камней. Жадеит и нефрит. Но тут дело не в названии этих камней, а у нас вот там каменная каменка, а вот сюда поддавать, надо много поддавать. Это пароперегреватель. Вот эта вот дверка, это для заброса воды. А вот здесь у нас прячется паровый затвор. И паровый затвор вот в таком положении. Выход пара открыт, в таком выход пара перекрыт. Вот так. Верхняя дверка — это выход конвективного потока, нижняя — вход. То есть, чтобы можно было быстро, радикально, кардинально регулировать конвекцию. Вот сюда воздух зашел, вот отсюда вышел. И вы можете удовлетворить всех. Вот кому надо, чтобы пар был как чисто по-русски, там 40, 50, 60, там у кого какие религиозные предубеждения. А кому-то 110 надо, чтобы температура была, да еще и парку поддать. Ну, назовем это по-сибирски, так скажем. Вот в Северном Казахстане, у нас в Сибири любят так париться. Как дать. Ну, и по-ласковому тоже можно попариться, особенно с похмелья. А почему нет? Кто в России не знает похмелья? Вот. Ну и так, сейчас будем зажигать с одного черка. Итак, смотрите, друзья, когда используете жидкость для розжига, все-таки надо действовать осторожно. Кто знает, что там налито. Главное там, как сказать, не переборщить. Нам надо вот, чтобы там все вспыхнуло сзади. Нам нужно, чтобы топливные брикеты вот там сзади загорелись. Вот так. А дрова мы будем укладывать спереди. Поэтому, говорю, я много очень вылил, надо аккуратно, чтобы вдруг там эта смесь как образуется и как пыхнет оттуда. Вот это будет интересно. Поэтому голову надо убирать. Ага. Берем и все-таки вот так вот делаем. Чтобы вдруг не сделать себе модную прическу. Не стать лысым. Уже там может накопиться. Ну, вроде разгорается потихонечку. Она и должна потихонечку разгораться. Бензин ни в коем случае, потому что можно устроить себе скальпирование. У нас холодно, говорю, в Омске сегодня 30, короче, за 30 минус. Поэтому как-то хочется все сделать быстро. И мы вот так вот решили не мудрствовать лукаво, а прибегнуть вот к такому розжигу. Итак, все хорошо горит, да? Все горит замечательно. Как я не один раз показывал, вот мы делаем такие печки, что вы открыли, дым к вам в парную не идет. Можете быстро открывать, очень быстро. Дым к вам не в парную, если мы делаем вот эту дверцу в сторону парной, либо в комнату отдыха, не идет. Почему-то потому, что эти печки называются Жар Горыныч. Но дело не в названии, а потому что там Горыныч, он властелин же огня, да? А потому что вот видите, вот эти вот здоровенные такие отверстия, они подают воздух не только для обдува стекол, но они берут воздух из парной. Я вам сейчас покажу, откуда они берут из парной. Они берут воздух вот отсюда, с самого низа. С самого низа. Причем можно воздуховоды проложить. Вот, допустим, вот этот угол в этой парной, он, что называется, ну, нехороший. То есть вот здесь не будет вентиляции. Вот тут, смотрите, тут дверь будет, да, организована. Ну и тут хоть как-то что-то будет проветриваться. Вот тут печка.
тоже тут движение воздуха будет. А вот этот угол, он, ну, так скажем, тухлый. Вот такая беда. Поэтому что мы делаем? Берем воздуховоды и прям по периметру вот так вот прокладываем и туда, в печку. Так, а печка у нас это обгорает. Эмаль обгорает, нагревается. Поэтому мы тут сейчас откроем окошечко. Вот так вот. Обычно мы печки у себя на заводе обжигаем. Ну, чтобы заказчику дым этот не шел. А тут мы торопились, надо было успеть к Новому году, все быстро-быстро. Вот поставили, все будет сейчас немножко дымить. Вот так. Итак, что у нас хорошего? Вот спрашивал Фейсбэк, старинный мой подписчик из города Ош, из Киргизии, он спрашивал, говорит, почему я ставлю печки, делаю высоко. Ну, во-первых, удобно. Вот, пусть это такая туристическая табуретка, но все равно. Ты сидишь перед огнем, и тебе очень приятно, очень удобно. Вот, очень удобно. Ты взял, открыл дверцы, пожалуйста. Открыл дверцы и берешь кочергу. У нас, видите, какая кочерга изящная. И можешь там сидеть и ковырять, вот что хочешь, то и делай. Вот так. А потом очень удобно здесь мясо готовить. Вот мы сегодня будем тут, как все прогорит, будем готовить мясо. Я мясо взял. Доблестная компания Мираторг не дает нам помереть с голоду. Правда, эта компания сначала задушила у нас в Сибири все свиноводство частное. Люди понаделали себе частные всякие свинофермы. Но что делать? Большой бизнес, а то и большой. Якобы какая-то была тут... Как называлась это? Какая-то свиная, какая-то фигня. Чума какая-то свиная, африканская, которую никогда не видел. Все делается специально. Ни одной свиньи не умерло у нас, по крайней мере, в Омской губернии. Никто не видел ни одной мертвой свиньи чумной. Ну, зато вот все теперь видят Мираторг и прочее там. Ну, такова жизнь. Да, почему еще я делаю вот такие вот печки высоко? Вот тут внизу у нас дровница. Чумку отходить. Вот взял дрова, щик закинул, и все. И потом очень удобно, ну это я завтра покажу, когда все прогорит, очень удобно обслуживать печку. То есть вы взяли, открыли все, бжик, открыли, вон видите ручки, вот там вытащили, вытряхнули все, и опять наслаждаетесь жизнью. Все удобно, все очень прекрасно. Но брикеты это вообще нечто. Кто придумал брикеты из опилок и пыли делать, это большой молодец. Да, кстати, еще у нас тут один блогер говорил, что пар не приготовить, если дверки будут открыты. Да мы можем готовить вообще тут, вот может быть здоровенный портал без всяких дверок. Главное, чтобы это пожаробезопасно было. Почему? Потому что у меня особенные печки. Они пар готовят. Вся печка, весь корпус участвует в парогенерации. Вот так. Это не хвастовство, у нас скоро тут один объект будет, я вам покажу. То есть вот тут вот здоровенный портал, проем тут вот по диагонали больше метра. Все серьезно говорю. Кто готов помериться там, чем, пожалуйста, можем помериться. Есть у нас вот с таким, с гильотиной, которая называется, с подъемным механизмом дверки. И причем вот сюда можно ставить любую дверку. Можно маленькую, можно вот эту. Вот здесь у нас она по вот этому посадочному месту, это рубцовский литейный комбинат 60 сантиметров. Вот здесь у нас 50 сантиметров. Вот открытая 50 на 50. Сколько диагональ получается, я не знаю. Ну, блин, вот эта мода какая-то пошла, диагонали. Говорю, это какая-то детско-юношеская болезнь. Чем-то там мерится. Какой пар ваша печка делает? Вот и все. Если пар клубами, то это значит, у вас какой-то пара... белье дезинфицировать, либо что там, гладить белье очень хорошо. Вот утюг такой есть. Вот видите, как здорово она жар дает, да? Стена такая из огня, это здорово. Прекрасно вообще. Ну, не обязательно брикеты, можно одних дров напихать. Но главное, вот, что пар будет хороший. Опять же, говорят, я сам не проверял, потому что, все перепроверять, это, знаете, паранойя какая-то. Говорят, что вот березовые дрова выделяют 650 градусов.
ну, пламя. То есть они вот такую температуру дают. И неизбежны теплопотери, всякие там завихрения, теплопроводность, теплопередача. Как может нагреваться там пар до 700 градусов? Ну ладно, хорошо, нагрелся пар, какая разница? Ну нагрелся он, нагрелся. Еще я раз показывал, что можно вообще поджечь воду, если кому-то это надо. Но главное количество вот этого вот сухого пара. Сухой его называют, потому что в нем мало воды, а много энергии. Вот это вот главное. А там какая у кого диагональ. Ну, красиво, конечно, красиво. Так, а сейчас пока тут все разогревается, там у нас, говорю, обжиг, ну, потом еще парку дадим.